Доброго здоровья, уважаемые желтоводцы! Сегодня в нашей спортивной передаче мы вас проинформируем об основных мероприятиях, прошедшие в октябре месяце, познакомим с планом мероприятий на ноябрь месяц, остановимся на проблемах, которые есть в работе нашей физкультурно-оздоровительной работе с коллективом физкультуры и расскажем о работе зимнего плавательного бассейна, которое мы начинаем работать с 8 ноября этого года. Итак, несколько слов на прошедшей сессии очередной. Я, как депутат городского совета, член постоянной комиссии по делам молодежи и спорта, обратился с просьбой к мэру города Василию Вениаминовичу Тарасенко о том, чтобы мы в ближайшее время провели совещание с руководителями, председателями профсоюзных комитетов и физоргами подразделений и наших городских организаций городских по вопросу физкультурно-здоровительной работы. В чем назрел этот вопрос? Обидно, анализируя работу за 10 месяцев, видеть, как ряд подразделений комбината, это РСУ, и СКБ, а также городские организации, как Горгаз, Восток Руда, совершенно не принимают участие в спортивных мероприятиях и не проводят работу физкультурно здоровительной среди своих трудящихся. На недостаточном уровне работают и другие большие организации города, такие как Бжерева, Орводоканал, Теплосеть. Вот поэтому я обратился к мэру города, чтобы как-то повернуть лицом руководителей наших профсоюзных организаторов к работе физкультурно-здоровительной среди трудящихся жителей нашего города. Либо работу спортивно-здоровительную мы рассматриваем не только как проведение досуга, но и как оценку состояния физического состояния каждого жителя нашего города. Ведь мы знаем, что прошел один призыв, второй, третий, и каждый мужчина, в первую очередь, должен знать свое физическое состояние и готов, и как он готов защищать нашу Украину в тех событиях, которые происходят сейчас на Востоке. Второй приятный вопрос. Многие желтоводцы ждут его с нетерпением, я знаю, поскольку значимость... Занятий в зимнем плательном бассейне громадные, поэтому я сразу же хочу, уважаемые желтоводцы, проинформировать вас, что мы начинаем работу в зимнем плательном бассейне 8 ноября, это суббота. Какие услуги мы будем оказывать вам посредством зимнего плательного бассейна? Это в первую очередь Научить ваших детей и внуков с 6 лет мы будем принимать и обучать плаванию, либо это необходимо для каждого человека, чтобы сохранить свою жизнь в экстренных ситуациях. Мы будем обучать и оздоровлять детей на протяжении всего зимнего плав... работы зимнего плавательного бассейна посредством наших инструкторов. Вы можете приводить своих детей с шести лет начиная с 15, на каждый час, с 16, с 17, с 18. И инструктора и тренера будут работать с вами. Будет работать также спортивная секция по плаванию, в которой будет проводиться отбор на основе этого обучения. Будет проводиться обучение учащихся образовательных школ по плану, который предоставит нам ГОРОНО и утвержденно разработано нашими инструкторами. Мы будем проводить услуги по свободному посещению. Поэтому бассейн будет работать с 6 утра до 21 вечера. Выходных не будет. Санитарные часы с 13 до 14. И санитарное время удлиненное будет в воскресенье с 18 до понедельника до 15 часов. Таким образом, уважаемые желтоводцы, запасайтесь справками медицинскими, запасайтесь купальными принадлежностями, и мы вас ждем с 8 ноября, суббота, для посещения нашего зимнего плавательного бассейна. О ценах я не буду говорить, абонементы, они практически остались на том же уровне, возможно, на гривню 2 увеличатся, об этом вы можете позвонить, чтобы не занимать время, 9 37 32, и вас подробно проинформирует о стоимости абонемента. Повторяю, зимний плавательный бассейн начинает работать с 8 ноября, суббота, с 6 утра до 21 вечера. Приглашаем вас всех, уважаемые желтоводцы. А теперь позвольте мне проинформировать вас, о тех спортивных событиях, которые проведены в октябре месяце и которые мы планируем провести в ноябре месяце. Итак, октябрь месяц, несколько я вас уже информировал о Спартакиаде Атом профсоюза, в октябре месяце прошли основные соревнования, которые посвящались, посвящались Дню освобождения нашего города. Поскольку в октябре месяце 18 числа был освобожден наш город от немецких фашистских захватчиков. В этом и дате мы проводим всевозможные соревнования по различным видам спорта. В стрельбе принял участие 12 команд, что составило 65 участников. Здесь первое место заняла команда гидрометаллических заводов «Физорг Коноплю, На втором месте команда АТХ. Физорг Мащенко Виктор Владимирович. И на третьем месте команда РМЗ. Физорг Бухтиенко Сергей Николаевич. Значит, в составе команды победителей, значит, вы, э, называем победителей наших по команде РМЗ. Это Наталья Кобец, Анатолий Титченко, Андрей Самохват и Анатолий Изосимов. Проведены соревнования, также посвященные на приз освобождения города по настольному теннису, в котором приняло участие 22 человека. Здесь первое место занял представитель Днепродзержинска Роман Ноевой, на втором месте Виталий Рейнбеганзе и на третьем Виктор Мащенко Этаха. Проведена спартакиада по шашкам среди коллективов физкультуры. В котором приняли участие 10 команд, что составило 30 участников. Здесь также лидировала команда ГНЗ в составе Станислав Антоненко, Иван Кондратьев и Николай Яковенко. На втором месте команда ремонтно-механического завода и на третьем команда Укрнипи проекта. Проведены соревнования. Также на кубок освобождения города по в котором приняло 16 команд, что составило 32 участника. Здесь первое место заняла команда РМЗ в составе Сергей Химчак и Александр Коваль. На втором месте команда ГМЗ-1 и на третьем, команде, на третьем месте команда ГМЗ-2. Проведены соревнования по спортивному ориентированию при закрытии сезона, в котором приняло участие 50 участников. Проведена спартакиада, внутренняя спартакиада подразделения ВВО, в которой приняло участие 34 человека. В стрельбе приняло участие 18 человек, в подтягивании 7 человек и в настольном теннисе 9. Проведена спартакиада, внутренняя коллектива физкультуры ЖДЦ по четырем видам. Здесь по стрельбе приняло участие 69 человек, в дарсте 34, в настольном теннисе 16 и домино 14. Бутырский Сергей Николаевич Визорг, нужно сказать, нужно брать пример вот из э, примера ВВО и ЖДЦ о проведении внутренних соревнований и для других коллективов физкультуры. Значит, хочется отметить прекрасное выступление нашего бывшего воспитанника Владимира нагулюка в соревнованиях среди ветеранов в рамках фестиваля «День силы» на чемпионате мира, который проходил в Екатеринбурге, который стал победителем, установив 7 мировых рекордов. Ну, вот такова спортивная информация за октябрь месяц. Что мы вам предлагаем посетить нас? и в каких видах вы можете принять участие в ноябре месяце. Но прежде всего хочу сказать, что сейчас идет соревнование по домино. Это первенство коллективов физкультуры города, в которых приняло участие 15 команд, что, при, что составило 30 участников. В соревнованиях по настольному теннису пройдут 8 числа на, куб, на приз памяти Сергея Вовченко. Этот Традиционный наш турнир, посвященный он кандидату мастера спорта Сергею Вовченко, который в свое время достиг хороших успехов в этом виде спорта. И сейчас мы приглашаем спортсменов из других городов, Кривогорода, Днепродзержинска, Вольногорская, Кировограда. И наши теннисисты примут участие в этом традиционном турнире. Также с 15-го пройдет первый кубок города по настольному теннису, куда мы приглашаем любителей настольного тенниса. 13 ноября сборная команды по футзалу, волейболу среди мужских команд, армспорту и плавания выйдут на второй тур спартакиада Атом профсоюза. Вы помните, я вас информировал, что первый тур прошел на нашей базе. С 12 ноября пройдут соревнования по шахматам. Состав команды «Три человека», куда мы приглашаем все коллективы физкультуры нашего города. И заключение ноябских соревнований с 26 ноября мы проведем спартакиаду. Это заключительный вид спартакиады этого года по волейболу среди мужских команд. Вот такова информация, которую мы вам довели. И ждем вас, уважаемые желтоводцы, еще раз повторяю, на нашей спортивной базе. Приходите. В ноябре месяце мы проведем еще день открытых дверей, на котором мы вас познакомим со всеми нашими группами. Здоровье по видам, со всеми нашими работой спортивных секций по видам спорта. Мы вам покажем те ремонтно-хозяйственные работы, которые проведены, спасибо, нашему, спасибо нашей дирекции комбината на нашей базе. Покажем работу тренажерного зала, бассейна, куда мы вас всех приглашаем, уважаемые желтоводцы.